Друзі, усім привіт! Це канал Неймовірні і Сьогодні ми приїхали до крутих героїв Насті та Артура. І сьогодні ця історія про неймовірних людей. Погнали на листочки розписували план, як ми поведемо всіх собак. От з того моменту я і почала материтися. А я от віжу і розумію, що зараз водителя водія і мені придеться пішком йти до Києва. Ще немає мозґо я абсолютно потерялась. Фотографи стали в полукруг і мене не пропускали. Вообще там еще на фотографии вырезали. Это уникальный момент. Мы побачим оригинал цієї фотографии. Дочекайтеся. Ты повернулась до дома. Как мы переезжали, это было три фуры. Мы вышли с 20 собаками. Я их всех пристроила всеми, а их стало 40. И я вот, и вот и целая фура этих собак. Мы едем, мы едем в Ирпень. Сколько у тебя животных на сегодня в дома? Где-то около 60 собак, я уже после 40 перестала считать. Вот. И что-то около 20 котов. Тут живет Рэй, он был в Горенке, жил на заводе. Горенка была оккупирована и не знаю кто ему обрезал все пальцы на лапах проволокой. Он очень классный ребенок. Фроси у нас из Абухова. Ее нашли с еще пятью щенками под фурой. К сожалению, щенки весь помет очень сильно заболел и выжила только Фроси. Это немецкие овчарки, чистокровные. Ларика сдал хозяин, выставочная собака. Его сдал хозяин, потому что уехал в Польшу. Сколько в начале войны прошло часу до вашей эвакуации? Сколько вы 13 дней, 24 по, по 9. было страшно? Первое время, да. То есть первые дни мы, там даже ролик где-то сохранился, где Настя звонит маме истерит, говорит: нас стреляют прям под боком. прям под боком. Mm -hmm. Залпов, 10? Залпов, да. Ну, каждый минут пять. Мы первые пару дней, даже тройку ночевали со всеми собаками в этой В Той ванной, которая метров пять. Научили собак команде эвакуация. Они всей толпой бежали в ванную. А де Олег? Виходимо. Виходим на вулицю. Що ти шмигаєш? У не аллергия на котов. І у Артура аллергія. Нам это не мешает. У вас двоих аллергия на котиев і при цьому всьому ми ви все думаєте. Не, ми ж у вас займаємося котами. Ні, ми перві пару лет путалися. Чому ви почали займатися саме хворими собаками? Та звичайно, у нас була більш така гостинця для тварин. Мы ну, там просто брали там животных людей, которые уезжали в отпуск и так далее. Там. Так и так сложилось, что э, как раз нужна была передержка для собаки спинальника, на которого они работали задние лапки, который ползал. Э, Настя всегда хотела помогать таким собакам, потому что, естественно, такую собаку пристроить даже на передержку было гораздо сложнее, не говоря уже о том, что... Но, чтобы она семью нашла где-то. Мы, в принципе, поняли, что справляемся, не так уж и сложно. На самом деле, собаки не понимают, что с ними что-то не так. Их все устраивает. Mm -hmm. Некоторые инвалиды, у нас есть одна, до сих пор не может понять, что у нее задние лапы не работают. Уже, я не знаю, два года прошло, а она прыгать пытается. В не было такой думка, просто кинуть тварин и ритуаться самим? У Насти никогда не было. У меня бывали моменты. Я как... Глава семьи все-таки думал о нашей безопасности прежде всего. Думал, что ну, просто на тот момент я не видел вообще шансов нам выйти со всеми абсолютно. Я думал, что да, нам проще с Настей будет выйти вдвоем, найти какую-то помощь хотя бы и уже вернуться там за всеми животными. В доме у нас больные, инвалиды, щенки и старые собаки. И да котики, конечно, заходите. инвалиды из Харькова. Они были в оккупации два месяца. Из Андреевки песик. У него были сломаны задние лапы, пришлось ампутировать, потому что пошел не Семья от него отказалась. Это вот эти котики с серпенского кладбища машин. Я какая была остальная точка? Что все нам нужно сваливать. Во-первых, отсутствовали абсолютно все коммуникации, то есть газ, свет, вода. У нас куча больных животных, которых надо мыть инвалидов надо мыть, плюс, ну, как бы, и собакам надо что-то пить, и нам что-то надо пить, и у нас еще аквариумы. В принципе, собаки пили воду из аквариума черепахи. А вот наша питьевая вода начала заканчиваться. У нас не было связи, мы не понимали, что происходит вокруг абсолютно. Мы не знали, может, Киев уже взяли, и помощь не придет. Уже собирались, на листочке расписывали план, как мы поведем всех собак, кто за кем пойдет. Он буквально вот цепочку рисовали в тетрадке под свечкой. Кто не будет конфликтовать, кто кому лучше по росту подходит, по темпераменту. Я толкал тележку с грузом, с котами, со всем остальными Ко мне сзади были привязаны две собаки И вся как бы цепочка а он к Насте спереди Все, пришло не так Все собаки вели себя абсолютно неконтролируемо Они привыкли гулять по одному, по два, по три А тут то вся толпа выходит И вот мы выходим на эту дорогу Собаки в разные стороны, никто не слушается Я как давай материться меня... меня весь серпень, я думаю, слышу У нас был огромный аргентинский док Перепутала все поводки и оставила длинный на него. Его зовут Диор. Мы его Димоном называли. Вот. И Димон всех повел. Он огромный, тяжелый. Я их только контролировала и в кучку сбивала. Когда ТБ успели зафиксировать вот с этими животными? Ты помнишь этот момент? Конечно помню. Там не успели зафиксировать. Они меня зафиксировали. Фотографы стояли в полукруг и меня не пропускали меня собаки растянули. Это фотография. Меня же не поставили, ничего. Это меня собаки растянули. У меня вот -шрам от ожог от поводка. Вообще там еще на фотографии Артур был. Его вырезали. Серьезно. Да? <laughs> Друзья, сегодня мы побачим оригинал е в соседнем ведом мои фотографии покажу я с фотографами уже начинаю ругаться чтобы меня пропустили потому что ну я их отвожу от края дороги потому что там стекло от разбитых машин а они меня прижимают и спрашивают куда я иду и что это за собаки подошел муж он чуть медленнее шел потому что он вел за собой старичка и одну собаку для задних лапок нес на себе и он подошел их просто отодвинул в сторону и я уже повалила дальше со скоростью свет. И не понимали, потому что у нас на были. Все всех удалось эвакуировать. Первая потерялась наша самая дикая собака. Это собака аутист вообще, она никогда на улицу не выходила. Естественно, мы вышли, у нее шок, она вырвалась из ошейника, убежала. Вторую собаку я лично отпустила с ошейника. Она настолько перепуталась с другой собакой, что начала задыхаться. Она прожила с нами 4 года. Я надеялась, что это пойдет за нами. А она взяла и усвистала. Вот с того момента я и начала материться, в принципе. Потом потерялся наш Бигль, наш с мужем, это наша собака. Он очень сильно болел, у него было подозрение на проблемы с сердцем. И вот тут он убегает. Думаю, ну капец, мне вот сейчас всех бросать, пускай убегают, инвалиды расползаются или, или бросать дюзи. Ну, в итоге решение принято было выводить этих, и я себя убедила в том, что я его заберу, что я за ним вернусь. И уже в Романовке, а, водитель плохо закрыл дверь машины, куда сгружали собак. И у нас сбежал без ноги инвалид. Матерюсь на водитель. Аряна всю Новую Романовку вы не видели без инвалида. Он у меня сбежал. Военные на меня как на дебила смотрят. В итоге я, пробежав чисто интуитивно по всю Романовку, потеряв кошелек, паспорт, телефон, дубленку, я его нашла. Ты сажает машину, я уже такая, хух. Мы потеряли рюкзак с нашими тварями. <свес> Наш паук, аксолотль, тритоны, черепаха, где? <свес> Ищем этот рюкзак. Артур бегает у военных, спрашивает, они наши вещи приносили. Вы не видели серый рюкзак? А что там? Там паук! Сколько раз вы назад В Четыре раза. Мы же вернулись в Киев. И я такая, блин, там мой бигль. Я давай туда ездить обратно, на этот пост, на новый бельч. Меня не пускают. Потому что там, там, там уже все. Мы как только вышли, там такие активные боевые действия начались, что капец. Они говорят: ну ты что, дура, ну собака, а ты хочешь умереть? Я говорю: мне все равно, там моя собака. На пятый день там уже дяденька меня этот увидел на посту, уже уже, уже руки у него начали трястись. Я два часа у него на ушах сидела. Рассказывала: А вот если бы ваша собака, а если бы ваш ребенок там был. И он уже такой не трогай меня, проходи. Мы туда рванули со скоростью света. Я, муж еще один волонтер. И раз мы все равно туда ездим искать наши, мы уже будем волонтерить, завозить еду людям, корм собакам, вывозить оттуда раненых и вообще, ну, насколько возможно. Мы же, мы же все пешком ходили. Идем, собираем раненых собак, маленьких собак. Все, кто с нами идет, мы собираем. И мы уже подходим к нашему дому, и я вижу своего бинка. Настя, все эти поездки были во время обстрелов? Да, это как раз за день до освобождения Ирпеня было, и как-то очень активный бой был. И мы уже в Романовке самой попали под минометный обстрел. Ну вот, мы просто видели, как вот соседний дом, вот тот дом, дом сзади нас. Военные нас посадили между машиной и стеной, сами рядом стали. А мы сидим и понимаем, что вот осколок прилетел, машину продырявило, а мы вот тут сидим. И даже в этот момент жодного страху? Меня Артур отчитывал в этот момент, чтобы мы еще хоть раз сюда пошли. Да почему же я тебя послушал? Ну сколько же можно? Вот тебе вообще, у тебя нет мозгов. Инстинкт самосохранения как-то отключился. Я к тебе стала допомагать. Первый месяц был просто колоссальный, в огромных масштабах. От ну, просто это был для меня шоком. Благодаря нашей фотографии нас начали узнавать люди, начали подписываться на мой инстаграм. Если бы не люди, мы бы финансово не потянули. Ну вот вообще никак. Насколько сегодня тебе складно? вообще очень тяжело. У нас никогда столько больных животных не было. И первый месяц, вот когда мы сюда переехали, и нам навезли до количества 50 собак, я вот потерялась вообще. У нас все собаки болеют, они болеют очень тяжело, то есть это неизлечимые болезни, они умирают. И я это вижу практически каждый день. У нас такое было, что у нас за неделю каждый день кто-то умирает. И это настолько было тяжело, морально, что я абсолютно потерялась. Я уже орала Артуру, что я это все закончу, что оно мне все не надо. И вообще все пошло к чертям собачьим. Ну, вот, опять же, он меня отчитывает, он, Артур меня и поддерживает. Он говорит, Настя, если бы не ты, где тебе собаки были? В стационаре, либо в приюте. Настя, если бы не ты, они бы столько не прожили, бы, Настя, ты что, все, что могла ты сделать? Для них это хуже, чем не знаю может быть немного не так прозвучить, но хуже, чем смерть родных каких-то вот. Ну, это очень тяжело. Я бачу, что ты практически каждого дня реально у ветеринарных клиниках. Меня уже такие, я уже... Ты знижку пере... там взимаешь. Да. <laughs> они меня видят, они знают, что я им какую-то жопу везу. <laughs> сколько ты в месяц вытрачаешь? Все очень индивидуально. От того, сколько собак болеет, сколько у меня собак и какой корм им нужен. Но это около 70 тысяч гривен в месяц. Это лечение, медикаменты, ветеринары, поездки, корм. Ну, это огромная сумма денег. Как ты переживаешь эмоционально? а, когда ты отдаешь своих тварин. То именно с той фотографии животных разбирали, эти животные у меня жили годами. Инвалиды, их ну, никто не забирал, семьи инвалидам найти практически нереально. И я вот просто сидела и рыдала. Одного я так и не смогла отдать. На него была семья в Германии. Я говорю, не, мое не отдам. Я была счастлива, но в то же время, ну вот, мои маленькие, куда поехали? Вот двоих мне очень тяжело было отдавать вообще до сих пор. Вот, ну. что забирают зараз тварин так швидко, как разбирала раньше. Ну, от з марта по апрель був какой то просто сумасшедший приступ, у людей. Розбирали собак просто. Приезжал, уезжал, приезжал, уезжал. Безпородне, породне, без разницы всім було. Сейчас, сейчас це затишье. Сейчас навіть породі собаки практично не знаходять дому. На усі ці клітки, на будки потрібні гроші. Де ти їх зараз береш? Ну, на вольєри я відкриваю збори. Вот, серьезно, вольеры мы с мужем не тянем. Маленький вольер это 17 тысяч, большой вольер это 30 тысяч. Это, ну, это огромная сумма денег, и я стараюсь хотя бы, ну, хотя бы половину как-то собрать. На будке вообще помощи никакой нету. Нам что? Нам надо корм, вольеры, всякие вот, ну, миски, наполнитель для котов, пеленки. Пеленки вот, ну, на детей пеленок надо очень много. Унікальний момент ми побачимо оригінал цієї всесвітньо відомої фотографії. Як ти відреагував на те, що тебе на цій фотографії обрізали? Да, честно говоря, даже рад. Потому что я не очень хорошо получился в стороне, как будто вообще не при делах. Да и кадр получился намного красивее с Настей. Другие фото менее известные, но даже со мной на переднем плане. Мне этого хватило, в принципе. Друзі, закликаю допомогти Насте та її четыре усі контакти та реквизиты під цим видео. сподіваюсь, вам сподобалось наше відео. Коментуйте, ставте лайки і не забывайте підписуватися на наш канал. Пам'ятайте, ви неймовірні. До зустрічі. Не подпишитесь.